Отойдите от края перрона за линию безопасности. Будьте внимательны и осторожны. Отойдите от края перрона за линию безопасности. Да не, вам только ты начала не смотреть еще. Крякнет. Будьте внимательны и осторожны. На первый путь прибывает ретро-поезд на паровозной тяге. Будьте внимательны и осторожны. На первый путь прибывает ретро-поезд на паровозной тяге.